Если сердце стучит учащенно, а душа серенады поет, это значит, тебя кто-то любит, что тебя кто-то преданно ждет. И не нужно напрасных страданий, и слепой в судьбе поворот. Тебя верность и ожидание от тоски беспредметной спасет. Как-то раз, нежданно-негаданно, он в твою постучится дверь и прошепчет: «Моя желанная, я к тебе, ты только поверь». Он приедет и ласково скажет: «Здравствуй, я по тебе так скучал». Лишь любовь моя лучше докажет, как я молча страдал, тосковал. Ты прости, что я ехал так долго. Извини, что совсем не писал. Своей жизни былой осколки я старательно тасовал. Я любви и не сразу поверил, даже просто ее и не ждал. Я ее все сомнениями мерил, умирал без нужды, воскресал. Но теперь я рядом с тобою, и любовь свою не предам. Навсегда стала ты судьбою, я тебя никому не отдам. Его нежное прикосновение в сердце сразу растопит лед. Вдруг замедлит время течения, на губах поцелуев мед. Вдруг покажется глупым волнение, и мечты твои станут сбываться. Двух сердец и двух душ единения никогда уж не смогут прерваться.